Уникальный случай, просто уникальный, невероятный случай. Во дворе наблюдаю уже сколько лет. Вот это Kia, да, все говорят, стучит, 327 653. С каких тысяч стучит она? Где-то со 150. Со 150 тысяч стучит, сосед гоняет. И вот он стучит, и стучит, и стучит. И это, друзья, нормальный стук получается. То есть можно ездить, ничего не капиталить. Человек довольный сидит, гоняет, крутит, а все стучит и стучит. И расход нормальный, кстати. А масло сколько сжет? Литр. Литр? От замены до замены. Во, лей масло и наслаждайся движением. Вот такая вот она супер тачка. Машина-то хорошая. Вот так. Ну как топ-то будет известно? Когда встанет уже? Уже не будет капитала. А, продастся так? Вообще огонь. Ну, да.